Напередодні професійного свята співробітників правоохоронних органів в редакції газети Обрійзівщини відбувся прямий зв'язок з начальниками зімського міського відділу головного управління міністерства внутрішніх справ України в Харківській області, полковником міліції Ігорем Рибальченком. Це перший телефонний зв'язок Ігоря Івановича з зінами після його призначення на посаду. Журналісти також мали змогу краще познайомитися з новопризначеним начальником, дізнатися про пріоритетні напрями роботи міліції, особисто задати найгостріші та найболючіші питання. Родився я в 64-му році в городі Славянській, учився в школі, закінчив персональне технічне училище в місті Славянське. Далі два роки служив в армії, після закінчення армії поступив в міліцію. прослужил полгода, поступил в 1985 году в Волгоградскую высшую следственную школу МВД СССР, в 1989 окончил школу, поступил на работу, в, вернулся на работу в Славянский городской отдел внутренних дел, где работал сначала следователем, потом заместителем начальника следственного отдела и 14 лет работал начальником следственного отдела. Далее. Два с половиной года я работал начальником Краматорского раздела внутренних дел. И в октябре месяце назначен на должность начальника Иземского городского отдела внутренних дел. Женат жена также юрист, возглавляет в городе Славянский центр занятости, дочка есть, которая закончила в этом году Донецкий государственный университет, также работает юристом на одном из юридических предприятий города Донецка. В преддверии праздника Дня милиции, коротких итогах работы земской милиции. Я не буду доводить сухие цифры, поскольку в... в ноябре месяце у нас изменилось уголовно процессуальное законодательство, поменялась статистика, и на данный момент полных цифр, цифр нет. Могу сказать, что все тяжкие преступления, которые были совершены на сегодняшний момент на территории города Изюма и Изюмского района. Это убийства, тяжкие телесные повреждения со смертью, тяжкие, просто тяжкие телесные повреждения, разбойные нападения, все тяжкие преступления раскрыты. Да, остаются еще проблемы, это раскрытие грабежей, раскрытие краж, краж личного имущества, краж коллективного имущества. К сожалению, Процент раскрываемости, общий процент раскрываемости по городскому отделу составляет 49 процентов. Изюмский городской отдел находится на одной из лучших позиций по статистике среди сельских органов Харьковской, Харьковской области. Из резонансных за те два месяца, которые пришел в город Изюм и Здесь были совершены, это недавнее убийство внукам своей бабушки, которое было совершено жестко, дерзко и всего лишь из-за каких-то, по каким-то корыстным мотивам, когда была украдена незначительная сумма денег, пара золотых изделий только для того, чтобы этот парень мог в ночное время выпить одето с С самого начала это преступление было не раскрыто, не очевидно однако проведенными оперативными мероприятиями сотрудниками Изюмского городского дела совместно с управлением внутренних дел Харьковской области в течение суток данное преступление было раскрыто. Преступник, совершивший данное преступление, был заключен. Имущество, которое было похищено, было изъято. Основные проблемы, какие сейчас на данный момент сталкивается милиция, или столкнулась милиция, но я не могу сказать, что это проблема, а трудность – это новое законодательство. Как уже неоднократно говорили, с 20 ноября у нас вступил в силу новый уголовный процессуальный кодекс, который кардинально отличался, отличается по своей структуре с предыдущим кодексом, который у нас работал. В данном новом уголовно-процессуальном кодексе значительно расширены права обвиняемых лиц, подозреваемых лиц в совершении преступления, значительно расширены права адвокатов, которые имеют право же самим собирать доказательства, предоставлять в суд. Как адвокаты, так и виновные лица имеют право знакомиться со всеми материалами криминального права, или уголовного производства, которые были собраны, добыты сотрудниками милиции. Ну, в любом случае окончательную э, точку по всем по всем собранным нам доказательствам и предъявленным доказательствам адвокатам уже ставит суд я еще раз повторюсь очень значительно расширенные права э, обвиняемых лиц которые подозреваются в совершении преступления вводятся новые меры пресечения для подозреваемых которые совершили преступление ну как такой как домашний арест Новая мера пресечения, личное поручительство, просто поручительство. То есть законодатель идет по пути, чтобы меньше людей находилось в местах лишения свободы и более, находились в более так сказать, приемлемых, приемлемых условиях, в чтобы они не совершали в дальнейшем преступления и за ними. Осуществлялося довжний довжний контроль, чимало жителів міста цікавилися, як правоохоронці реагують на нелегальну діяльність салонів з гральними автоматами, адже цей бізнес поза законом. Гадович, ну, Всі питання, які ви сьогодні йдуть по телефону. Всі касаються іграми автоматом. Що раз. Повторяю, мы в этом году направили два главных дела, то есть работа проводилась. Однако на данный момент э, ну, существуют определенные сложности по документированию этих игровых автоматов. Ну, новый ПК ну, предъявляет нам ну, определенные, определенные рамки. Кроме того, это вопрос документирования довольно-таки в плане того, что проведение экспертиз. Довольно-таки дорогостоящие, поскольку все, вы знаете, как, как таковых уже этих форменных больших игровых автоматов не существует. Все перешли на компьютер на, для того, чтобы это все задержать, выявить и отдать, и потом на экспертизу это нужны большие, большие там, денежные вопросы для этого. Поэтому мы в любом случае нарабатываем. практику, нарабатываем эту теорию. И я думаю, ну, в этом году мы, конечно, уже ничего не успеем сделать. 13 2013 -го года, как, как мы были, так и будем заниматься, так, по их документированию. Другой связок, ну, я в газете, я думаю, где-то ну, раз в квартал будем делать такое. Пожалуйста, если у вас есть какие-то вопросы, у меня есть приемные дни, вторник, вторник, четверг, пожалуйста, можете подходить. Із мічан турбували питання охорони громадського порядку, вирішення конфліктних ситуацій з сусідами тощо. Поступило пять звонков, три ну из них, это касается работы игровых автоматов. Кроме того, позвонил один гражданин, обращается о том, что у него несколько лет назад похитили его, его имущество, который ранее не писал заявление, нашли, ему было посоветовано также написать заявление, обратиться к нам в милицию, мы уже будем проводить, откроем уголовное производство и будем проводить расследование. И также гражданин города позвонил о том, что мало на улицах города, мало сотрудников патрульно-постовой службы и не знают лицо или контактных телефонов участковых инспекторов, на что мы тоже сделаем акцент внимания перестановку сил и средств милиции, в частности патрульно-постовой службы, которая не только подругала центр города, но и окраины. И есть у нас такая программа, когда каждый участковый изготовляет городское дело, визитки, и они вручаются для того, чтобы... Поэтому она раньше работала, эта программа, я думаю, мы опять запустим, запустим действие, отпечатаем необходимое количество этих визиток для того, чтобы все знали. В проміжках часу між дзвінками Ігор Іванович відповідав на запитання присутніх на прямій лінії журналістів, які мали різноплановий характер, зокрема, як контролюючі органи готові до реалізації закону про заборону куріння в громадських місцях. Україна йде знову з європейським законодавством, тому 16 декабря введено в десяті закон куріння. Предусмотрена адміністративна відповідальність за куріння в місцях, за куріння в кафе, в барах, в остановках. Понятно, что сотрудники милиции мы не можем посадить в каждый бар, на каждую остановку поставить сотрудника милиции. Но мы обязаны реагировать на все сообщения, заявления граждан на таких фактах. Поэтому, пожалуйста, прошу граждан города Изюмара, района обращаться по таким фактам в милицию. Мы будем реагировать, высылать туда патрульные наряды, пресекать данное административное правонарушение, составлять административные протоколы. Тем более, если человек, который Позвонив, заобщив даному правонарушенні, готов написати заявлення, об'яснення по даному факту. Даних людей буде составляти адміністративний протокол, направлять суд і далі вже буде прийматися рішення судом по даному адміністративному протоколу. Проблеми порушення жителями Ізюмщини. Начальник міського відділу міліції взяв під особистий контроль. А по завершенні зустрічі Ігор рибальченко привітав усіх співробітників правоохоронних органів з професійним святом 20-го Украина отмечает праздник годовщину образования украинской милиции. Поэтому поздравляю личный состав городского отдела, Изюмского городского отдела, их семьи, ветеранов утрен... органов внутренних дел с наступающим праздником. Желаю всем крепчайшего здоровья, благополучия, семейного благополучия, сотрудникам оперативной удачи, чтобы работу, ту, которую, тяжелый труд, который исполняют сотрудники милиции, приносил благо городу, жителям города Изюма и Изюмского района. Еще раз с праздником Днем милиции всего самого наилучшего.